Два вида солодки, растущие на полуострове, встречаются редко и предложены для внесения в Красную книгу Крыма. Солодка голая цветет в мае-июне. Растет на солнцеватых и песчаных почвах в степях, а также в буковых лесах горного Крыма. Солодка щетинистая встречается очень редко на влажных лугах, по берегам речек в степном Крыму и на южном берегу Крыма. У небольшого растения мощные корни, они уходят вглубь земли до 8 метров. Корни солодки используют как лекарство, из них получают сироп от кашля.